Друзья, всем привет! На связи Йоко Ван. Сегодня у нас 23 июля 2025 года. На часах в Екатеринбурге 17:08. Можно увидеть это на часах. И мы продолжаем записывать итоги дня из рубрики «Потерянный день». Это будет потерянный день номер 2 за 11 июля 2025 года. Если кто не знает, что с 9 по 16 число я болел, лечился, ну и, соответственно, пока болел, лечился, можно сказать, просто куда-то в трубу летел, смотрел ролики всякие беспонтовые, и вот сейчас не записывал итоги дня, вообще просто очень сильно упал морально, не знаю, духовно и интеллектуально. Серьезный кашель был, я хорошо помню, как я ингалятором дышал, я хорошо помню, как я купил себе свечи специальные, лечебные, пиявки ставил. Ну, короче, вот как-то день так вот проходил в тумане, что как-то я забил и на итоги, мне вообще все пофигу было, депрессия была жесткая. И все-таки решил сейчас потратить время, да, записать эти итоги, вспомнить с помощью фотографий, с помощью просмотра роликов на ютубе, что я в тот день смотрел. Даже превьюшки буду делать с этими роликами на ютубе, чтобы можно было потом как-то восстановить по памяти. Вот. Ну, забегая вперед, скажу, что в эти дни я устраивал челлендж чайной церемонии. Мы купили недорогой набор, психолог Александр Жиров и я, за 500 рублей. И в этот набор входит 15 разных чаев, от шенпуэров до шупуэров разных провинций, и каждый день мы выбирали разный чай, дегустировали его, и вот, в принципе, это мне хорошо запомнилось. Еще я запомнил очень хорошо, что я смотрел обзоры от Bad Comedian, обзоры на ужасы, Sinister, по-моему, или как там, короче, там какой-то есть автор, который записывает эти обзоры, и как-то вот, не знаю, засал меня в трубу. Параллельно там я иногда выходил покосить на огород. Ну, короче, вот все, что вспомнил, сказал. Сейчас вот по фотографиям попробую вспомнить остальное, да, по фотографиям и по просмотру видео. Вот, благо есть там YouTube, который сохраняет историю, и благо есть фотографии, которые сохранены. Ну, вот я за 10-й день делал. Вот, в принципе, фотографии сохранил для превьюшки, отправил. Вот 11 число. Ну, я хорошо помню, да, что я в этот день собрал смородину, собрал малину и на заморозку поставил. Вот получилось 1, 2, 3, 4, 5 пакетов. Также мы пили вот такой чай из Мэнхай. Один из самых лучших чаев, по моему мнению, по мнению психолога, да, вот этот шенпуэр. Он, по-моему, даже, по-моему, единственный шен, который мы пили. Вот, что еще было? Еще много малины. Ну это я просто проходил, то ли за хлебом в магазин ходил, то ли еще куда. Чайные листки. Ну вот, в принципе, видите, все, что нафотографировал за этот день. Выходил то ли за хлебом, то ли куда, тоже, помню, прогулку делал. Ну вот, в принципе, это можно отправить там к себе в черновик, из которого потом можно сделать превьюшку. Вот. Я вот в черновике, в дневнике отправляю фотографии за те дни, которые... И вот так вот они выглядят. Они, то есть они... Ну, допустим, здесь изменить, написать 10.07, чтобы не запутаться. А здесь 11.07. 11.07. Так, если посмотреть YouTube, да, здесь есть такая классная штучка. Она показывает историю просмотров. Вот жалко, конечно, она сбрасывается на 0, когда сворачиваем канал. Ну, нам недалеко идти на 11 число, поэтому 11 число. 11 число у нас что было? В общем, про чайные церемонии смотрел. Так, куда-то пошло. Так, потом, ну вот это Bad Comedian, про фильм «Пила». И, ну, короче, много всякой Зоя, черновик и так далее. Тоже можно сохранить, закинуть для превьюшки. Сейчас пока еду домой, точнее в садик детей забирать, вот решил закрыть этот вопрос, потому что для меня он, знаете, такой как небольшая победа. Почему?
вот опять свернул YouTube. И, короче, опять по новой надо листать. Просто сейчас, когда скриншот делал, он почему-то затемненный получился. И надо переделать его. Так, где же тут 11 число? 12, 10. Нет, я просто на превьюшку потом это сделаю все. Так. Вот. 3 на 11. Знаете, как это говорится, криво, косо, но зато сделаю. Вот для меня это очень важно. Для меня это равносильно, знаете, такой... Так, сейчас я посмотрю. 1, 2, 3. Подпишу. 10 точка. 07. Для меня это равносильно такой небольшой победе. Почему? Потому что у меня все-таки цель была и мечта записать все дни, да, все итоги дня на пути от долга, да, от начала этого долга, когда я там сознался в потере, когда я сознался во всех своих грехах, до того момента, как я верну долг. Это даже, знаете, больше для самого себя. Это не для кого-то, это для самого себя. Это какая-то внутренняя такая победа. И да, я сейчас еще пока продолжаю кашлять, лечиться. Но те дни, которые были упущены, да, я, конечно, сейчас поглядываю, что было год назад в этот же день. Очень хорошо в этом помогает творческая мастерская. И я понимаю, что у меня этот год, походу, будет такой же потерянный год, как вот эти потерянные дни. Почему? Потому что я такое ощущение, что в 2-3 раза больше успевал в прошлом году, чем в этом году. Вот, допустим, взять, посмотреть итоги, да. Вот здесь в творческой мастерской по поиску можно... Вот видите, я написал 17.07. Что я делал? 17.07 на 20 минут записал видео. Ну, я, короче, до этого просматривал, допустим, итоги 16.07. То есть я там и в Москве побывал, и в Кушинках покупался, и там книжку озвучил, и на фестивале побывал. Сейчас я понимаю, что я даже не смогу на фестиваль поехать, потому что мне реально надо закрывать цели. И чтобы закрыть цели, минимум 18-19 заказов в день надо делать. А чтобы делать 18-19 заказов в день, это надо таксовать 10-12 часов. Вот я сейчас сделал 10 заказов, я 5 часов был на линии. Мне надо еще 9 заказов минимум сделать. Это еще минимум 5 часов. А то и 6 и 7. И то есть осознание этого меня немножко в какой-то шок ввергает, потому что я понимаю, что, блин, чувак, как ты успеешь вернуть долг, там, не знаю, за 5-6 лет? Ты, блин, не можешь... выполнить челлендж, да, вот по выполненным заказам. Вот мне сейчас с 22 июля по 4 августа, чтобы получить 15 тысяч бонус, надо сделать 253 заказа. Это по 18 в день. Это я вчера сделал 17 и сегодня 10. То есть мне надо в среднем по 18 в день делать. И я понимаю, что это прям жесть. Это если не вставать рано, если не иметь вот эту всю энергетику, да, то это просто будет провал. Я постоянно буду проваливать эти челленджи, я постоянно буду не успевать, постоянно будут какие-то задержки. И сегодня попытался рано встать, вы знаете, у меня не получилось. Я иду такой, мне надо еще поспать, я устану, лег на кровать в 4, да, и все. В 7 встал, и опять там, пока там раскачаешься с детьми, пока соберешься в садик. А помню хорошо, когда я вставал, быстренько раз собрался, и все, и потаксовал, приехал в 9:30, их отвез, потом еще потаксовал, потом в день поспал, потом сделал задания свои, там озвучка книги, левой рукой там написание фразы, короче, очень-очень много всего. А тут сейчас еще даже и поторговать надо успеть, причем в такой самый час пик. Короче, это просто жесть какой-то. Не знаю, как дальше будет. Но мне кажется, что дальше, если я продолжу также проводить время, да, больше всего, конечно, я сожалею в эти дни, то что 7 дней я мог бы там, не знаю, заняться челленджем, да, торговлей. Это
вот прям реально тяжело. Я, конечно, понимаю, что мне нужно получить этот опыт, и нужно принять его для того, чтобы ощутить этот контраст, да, эту разницу, колоссальную разницу между ранними подъемами и поздними подъемами. Что пусть я лучше буду не досыпать, но зато я буду активным, буду бодрым и все успевать. А так, видите, я даже и не помню, что в эти дни делал. И, короче, конечно, я об этом немножко даже сожалею. Вот, так что такие дела. Ладно, ребят, пишите вы, что думаете по этому поводу, потому что, на самом деле, знаете, я вот тоже смотрю, год назад у меня там по 1000, по 2000 просмотров было. Сейчас 10, 20, максимум там 100 просмотров. Ну, то есть, как бы, видимо, у меня самому вот эта энергия запал, пропал дальше что-то делать, да. И народ тоже, понимаешь, типа, да, уже что-то неинтересно пошло, уже нет какой-то движухи, экшена. Ну, блин, это жизнь, и я показываю, что как есть. 90, наверное, 5% не будет скучных и неинтересных. Вот, ладно, буду заканчивать. Сейчас за следующий день сделаю обзорчик. Спасибо за то, что комментируете, лайкаете. Всем хорошего дня. До новых встреч, пока.